Один чел чуть не попал, 2 раза чуть не попал в iPhone, вот, с этими кружочками, вот такими. Вот такие вот дорогие призы. И здесь тоже призы. Мне кажется, что это легко. Вот впереди шарики кидайте сдалека. Я думаю, что легче, вот это тоже легче, потому что это с маленького расстояния вы кидаете, видите? Да, в камере как-то далековато, а так легко попасть вот так вот.